Стивен Хокинг родился 14 января 1942 года в Оксфорде, Англия. Его детство прошло в атмосфере любознательности и научного стремления. Оба родителя, как мать, так и отец, были образованными людьми, и этот интеллектуальный фон оказал значительное влияние на формирование его личности. С самого раннего возраста Стивен проявлял интерес к науке и математике, что заметили его родители и учителя. Он любил разбирать игрушки, чтобы понять, как они устроены, и часто задавал много вопросов о мире вокруг него. Однако его детство не было безоблачным. В возрасте всего 8 лет Хокинг столкнулся с проблемами в школе. Он учился в местной начальной школе, где его соседи, одноклассники не всегда принимали его. Стивен не был самым популярным ребенком, что порой вызывало у него чувство одиночества. Но его интерес к науке помогал ему справляться с недоброжелательностью окружающих. В возрасте около 10 лет он поступил в одну из лучших школ страны – колледж Святого Албана. Здесь он стал отличаться по всем предметам и особенно был увлечен математикой и физикой. Стивен всегда выделялся среди сверстников своей интеллектуальной способностью. Его учителя отмечали, что он не только быстро схватывал материал, но и задавал вопросы, которые заставляли всех задуматься. В возрасте 11 лет он начал самостоятельно изучать более сложные концепции, такие как теория относительности и квантовая механика. Его увлечение наукой стало настоящей страстью. Стивен начал участвовать в соревнованиях по математике и физике, где неоднократно занимал призовые места. Однако в жизни Хокинга произошел поворотный момент, когда ему исполнилось 17 лет. В один из дней, играя с друзьями, он вдруг почувствовал сильную усталость и потерю координации. Сначала это было воспринято как обычная проблема, но вскоре врачи поставили диагноз – боковой амиотрофический склероз. Болезнь с каждым годом забирала возможность двигаться, но не затрагивала его умственные способности. Именно в этот момент Хокинг сделал выбор – не сдаваться и продолжать борьбу за свою мечту стать ученым. Стивен поступил в университет в Кембридже, где его жажда знаний только усилилась. Он продолжал исследовать сложные физические концепции, несмотря на ухудшение своего состояния. Его стремление к пониманию Вселенной и ее законов только укрепляло его дух. Время от времени он углублялся в изучение работы других ученых, что вдохновляло его на собственные открытия. Хокинг начал делать первые шаги в научной карьере, и его имя вскоре стало хорошо известным в академических кругах. С каждым новым открытием он приближался к своей цели – понять тайны космоса. Но впереди его ждало еще много испытаний. Боль и трудности не могли сломить его дух, и это только добавляло ему сил и уверенности. Так начиналась удивительная история о том, как обычный мальчик из Оксфорда стал величайшим умом своего времени. Впереди были открытия, которые изменят не только его жизнь, но и понимание человечества о Вселенной. Когда Стивен Хокинг столкнулся с диагнозом бокового амиотрофического склероза, его жизнь резко изменилась. 18 лет – это возраст, когда молодые люди начинают мечтать о будущем и строить планы. Но для Хокинга это был момент, когда его мир начал сужаться. Болезнь постепенно лишала его возможности двигаться, но ум оставался острым, как никогда. Это противоречие между физическими ограничениями и ментальными способностями стало основой его дальнейшей жизни. Сначала Стивен испытывал шок и подавленность, не понимая, как справляться с этой новой реальностью. Однако, чем больше он углублялся в науку, тем больше осознавал, что его истинная сила заключается в мыслях и идеях. Он не позволил болезни сломить себя. Вместо этого Хокинг нашел в себе решимость не только продолжать учебу, но и углубиться в свою страсть – физику. Это решение стало ключевым моментом в его жизни, который определил его дальнейший путь. После поступления в университет Кембриджа его жизнь начала наполняться новыми вызовами. Каждый день он сталкивался с трудностями, которые ставила перед ним болезнь. Простое передвижение становилось настоящим испытанием, но это не помешало ему активно участвовать в учебном процессе. Стивен проявил невероятную настойчивость. Он использовал свои интеллектуальные способности, чтобы компенсировать физические ограничения. Он нашел способ общаться с преподавателями и товарищами по учебе, и вскоре его уникальный подход к науке и жизни стал заметен. В это время Хокинг начал работать над своей диссертацией, и его исследования в области космологии быстро привлекли внимание научного сообщества. Он задавал вопросы, которые другие не осмеливались даже обсуждать, и вскоре его научные статьи начали публиковаться в уважаемых журналах. Стивен не только продолжал учиться, но и делал настолько значимые открытия, что его имя стало обсуждаться среди ученых по всему миру. Его исследования посвящались черным дырам и началу Вселенной, темам, которые на тот момент были на грани научной фантастики. Хокинг предложил теорию, что черные дыры не являются абсолютными поглотителями материи, а могут излучать радиацию, которая позже получила название радиация Хокинга. Эта идея перевернула представление о черных дырах и открыла новую страницу в астрофизике. Хотя болезнь прогрессировала, Хокинг стал символом стойкости и мужества. Его способности не угасли, несмотря на физические ограничения. Он
Он продолжал вдохновлять окружающих своим энтузиазмом и страстью к знаниям, что делало его примером для подражания. Каждый новый научный успех Хокинга становился не только личной победой, но и шагом к пониманию сложнейших тайн Вселенной. Таким образом, в период, когда многие могли бы опустить руки, Хокинг лишь усилил свои усилия. Он преодолел не только физические ограничения, но и стереотипы о том, что болезнь может остановить талант. С каждым открытием он укреплял свою репутацию и продвигал науку вперед, открывая новые горизонты понимания. Впереди его ждало еще много открытий, и каждая новая идея становилась шагом к разгадке тайн, которые волновали умы ученых на протяжении веков. Стивен Хокинг, несмотря на свою болезнь, продолжал находить поддержку в любви и близости. В это время его жизнь переплелась с жизнью Джейн Уайлд, юной студентки, которую он встретил в университете. Джейн была яркой и жизнерадостной девушкой, и их отношения быстро развивались. Вдвоем они преодолевали трудности, которые ставила перед ними жизнь. Джейн стала для Стивена не только подругой, но и опорой в его борьбе с болезнью. Их любовь расцвела на фоне неустанной борьбы Хокинга с боковым амиотрофическим склерозом. С первой встречи Джейн восхитила Хокинга своей энергией и умом. Она поддерживала его увлечение наукой и вдохновляла на новые достижения. Вскоре их отношения перешли на новый уровень, и Стивен предложил Джейн выйти за него замуж. В 1906 году они поженились, и это событие стало важной вехой в их жизни. Их союз стал символом надежды и любви в трудные времена. Однако, несмотря на все чувства, их брак не был безоблачным. С каждым годом болезнь прогрессировала, и Хокинг сталкивался с новыми физическими ограничениями. Сложности в повседневной жизни требовали много усилий и терпения от обоих. Джейн постоянно помогала Стивену, заботилась о нем и поддерживала его в моменты отчаяния. Она была мотором, который двигал их отношения вперед, несмотря на все испытания. В какой-то момент Джейн почувствовала, что ее жизнь сильно изменилась. Она оказалась в роли не только супруги, но и заботливого помощника. Это создавало напряжение в отношениях, и они начали сталкиваться с трудностями, которые могли бы разрушить многие пары. Стивен, несмотря на свою гениальность, тоже испытывал эмоциональные нагрузки. Он не мог оставаться равнодушным к тому, как его болезнь влияет на Джейн. Однако их любовь продолжала оставаться сильной, и они старались поддерживать друг друга, несмотря на непростые обстоятельства. Стивен разрабатывал новые научные теории, которые становились все более известными, но слава и успех не уменьшили давление, которое находилось на их браке. В то время как Хокинг продолжал получать признание в научных кругах, Джейн оставалась в тени, жертвуя своим временем и амбициями ради мужа. Это создавало напряжение, и вскоре они начали осознавать, что их пути начинают расходиться. Несмотря на сложности, Джейн оставалась рядом, и они вместе преодолевали кризисы. Хокинг продолжал делать открытия, которые меняли представление о Вселенной, а Джейн поддерживала его, создавая домашнюю атмосферу любви и уюта. Их история о любви стала примером того, как два человека могут преодолевать трудности, когда они объединены общей целью и поддержкой друг друга. В конечном итоге, после 25 лет совместной жизни, Хокинг и Джейн решили расстаться в 1992 году. Это решение стало непростым, но они оба понимали, что необходимо двигаться дальше. Несмотря на разрыв, их любовь и уважение друг к другу не угасли. Они остались хорошими друзьями и продолжали поддерживать друг друга в жизни и карьере, что лишь подчеркивало глубину их связи. История Хокинга и Джейн запомнится как один из ярких примеров настоящей любви, которая выдержала многие испытания. Их отношения коснулись не только личной жизни, но и самих основ науки. Каждый из них оставил свой след в жизни другого. Хокинг продолжал менять мир физики, а Джейн нашла свою собственную дорогу, следуя за мечтой. Эта история любви стала неотъемлемой частью биографии Хокинга, напоминая нам о том, как важна поддержка и понимание в сложные времена. Впереди ждут открытия, которые изменят не только его жизнь, но и мир науки в целом. Стивен Хокинг, несмотря на все трудности, стал не только выдающимся ученым, но и настоящим новатором в области физики. Его исследования в области черных дыр и космологии произвели революцию в понимании Вселенной. В самом начале своей карьеры он разработал теорию, которая предполагала, что черные дыры не являются абсолютными поглотителями материи. Он утверждал, что они могут испускать радиацию, которую позже назвали радиацией Хокинга. Эта идея была поразительной и изменила представление о том, что происходит с материей и энергией при попадании в черную дыру. Научное сообщество было шокировано и вдохновлено этой концепцией, которая открыла новые горизонты в изучении гравитации и квантовой механики. В 1976 году Хокинг опубликовал свою работу о черных дырах, которая стала основополагающей для современных исследований в этой области. Его результаты показывали, что черные дыры могут испускать частицы, что противоречило общепринятым теориям. Эта работа не только укрепила его репутацию, но и сделала его одним из самых известных ученых своего времени. Стивен не только бросал вызов традиционным представлениям, но и вдохновлял других ученых следовать своим путем.
В это время он также начал работать над другими важными концепциями, такими как теория космологического сингулярности. Хокинг и его коллега, математик Роджер Пенроуз, совместно разработали теорему, которая доказывала, что если общая теория относительности верна, то в начале времени должна была существовать сингулярность. Момент, когда пространство и время были сосредоточены в одной точке. Эти идеи о начале Вселенной изменили не только физику, но и философские взгляды на космос. Стивен продолжал публиковать свои работы, и его научные статьи становились все более популярными. Он стал известным не только среди физиков, но и среди широкой публики благодаря своему уникальному подходу к сложным концепциям. Его книги, такие как «Краткая история времени», сделали его настоящей звездой. В этой работе Хокинг объяснял сложные теории о черных дырах, времени и пространстве простым и доступным языком, что привлекло внимание миллионов читателей по всему миру. Параллельно с научной карьерой Хокинг активно участвовал в популяризации науки. Он стал лицом научных программ и документальных фильмов, где объяснял свои теории и делился своим видением Вселенной. Его яркие выступления вдохновляли людей, помогая им понять, что наука — это не только сложные уравнения, но и захватывающая история о нашем мире. Он стал символом устойчивости и силы духа, показывая, что даже в условиях физической ограниченности можно достичь величия. Несмотря на каждодневные испытания, связанные с его болезнью, Хокинг не останавливался. Его исследования продолжали приносить плоды, а открытия вызывали восторг и интерес у коллег. Стивен работал над новыми теориями и концепциями, которые все еще находились на переднем крае научного поиска. Он стал одной из самых обсуждаемых фигур в науке, и его вклад в физику продолжал расти. В это время Хокинг также начал исследовать природу времени и его связь с черными дырами. Он выдвигал гипотезы о том, что время может иметь разные свойства в зависимости от гравитационного поля. Эти идеи стали основой для дальнейших исследований и обсуждений в научном сообществе. Хокинг оказал влияние на целое поколение ученых, которые восприняли его идеи и продолжили развивать их. Таким образом, Хокинг не только изменил представление о черных дырах и космологии, но и стал символом научного поиска и стойкости. Его научные достижения продолжали вдохновлять людей по всему миру, а его работы остаются актуальными и сегодня. Впереди его ждали новые открытия, которые продолжат удивлять и волновать умы ученых и обычных людей. Стивен Хокинг не только стал выдающимся ученым, но и основоположником новых направлений в физике, связанных с черными дырами. Его исследования обнаружили, что эти загадочные объекты не просто поглощают материю, как считалось ранее, а могут обрести совершенно новое свойство – испускать радиацию. В 1974 году Хокинг впервые предложил концепцию, что черные дыры могут излучать тепловую радиацию, которую позже назвали радиацией Хокинга. Это открытие вызвало настоящий переворот в астрофизике и изменило представление о природе пространства и времени. Согласно его теории, черные дыры, сжимающие материю в бесконечно малую точку, не являются абсолютными ловушками для материи. Стивен объяснил, что вблизи горизонта событий может возникнуть процесс, в котором пары частиц, образующиеся в квантовом вакууме, могут быть выброшены в пространство. Одна из частиц уйдет в черную дыру, в то время как другая покинет ее пределы, нарушая закон сохранения энергии, но при этом обеспечивая возможность их существования. Это открытие побудило ученых пересмотреть свои взгляды на черные дыры и их роль во Вселенной. Хокинг расширил границы научного мышления, открыв новые горизонты для исследований. В свою очередь, его работа обосновала необходимость нового подхода к изучению черных дыр, что стало основой для будущих исследований в этой области. Совместно с математиком Роджером Пенроузом Хокинг разработал теорему о сингулярности, которая показала, что в начале времени, согласно общей теории относительности, должно существовать состояние, в котором пространство и время сжаты в одну точку. Эти идеи стали точкой отсчета для последующих научных дебатов и дискуссий, порождая новые исследования о начале и структуре Вселенной. Произведя революцию в понимании черных дыр, Хокинг продолжал работать над вопросами, касающимися времени. Его теории о том, как гравитация может влиять на временные потоки, привлекли внимание как научного сообщества, так и широкой публики. Стивен утверждал, что время может замедляться или ускоряться в зависимости от силы гравитации, создавая тем самым основу для дальнейших исследований в области космологии и теории относительности. Кроме того, Хокинг стал известен благодаря своей книге «Краткая история времени», которая вышла в 1988 году. Эта работа произвела настоящий фурор, поскольку она доступно и увлекательно объясняла сложные физические концепции о черных дырах, времени и космосе. Книга мгновенно стала бестселлером и привлекла внимание миллионов читателей, открыв для них мир науки и физики. Хокинг стал известен не только среди ученых, но и среди широкой аудитории, что сделало его лицом науки. Стивен активно участвовал в популяризации науки. Его выступления на конференциях и научных симпозиумах обретали огромный успех. Он легко объяснял сложные теории, делая их доступными для всех.
Его харизма и способность говорить о науке с энтузиазмом вдохновляли молодежь и пробуждали интерес к изучению физики. Несмотря на физические ограничения, Хокинг продолжал свои исследования и открытия, показывая миру, что наука не знает преград. Каждый новый результат его работы подчеркивал его уникальный вклад в физику, а его теории становились основой для будущих исследований. Хокинг стал не только выдающимся ученым, но и символом мужества и стойкости. Его открытия продолжают вдохновлять новое поколение исследователей и ученых, стремящихся разгадать тайны Вселенной. Таким образом, Хокинг навсегда останется в истории как один из величайших умов своего времени, который изменил наше понимание черных дыр и космоса в целом. Стивен Хокинг, несмотря на свои достижения, столкнулся с рядом сложностей в отношениях с академическими кругами. Как только он начал набирать популярность благодаря своим революционным открытиям, он также стал объектом споров и критики. Его исследования по черным дырам и космологии вызывали восторг, но и не меньшие разногласия в научном сообществе. Хокинг бросал вызов устоявшимся представлениям и нередко сталкивался с недоверием со стороны более консервативных ученых. В начале своей карьеры Хокинг работал в Кембридже, где его талант начал привлекать внимание. Однако его нестандартный подход к исследованиям и желание пересмотреть традиционные взгляды на физику не всегда находили поддержку. Некоторые коллеги считали его идеи слишком смелыми и даже спорными. Особенно это касалось его теории радиации черных дыр, которая противоречила классическим представлениям о природе этих объектов. Несмотря на критику, Хокинг не останавливался. Он продолжал развивать свои теории и активно публиковаться. В 1976 году его работа по черным дырам вызвала настоящий фурор, но вместе с тем привела к неоднозначным реакциям. Хокинг стал символом нового подхода к науке, но также вызвал зависть и недовольство среди некоторых своих коллег. Тем не менее, он оставался верен своим идеям и продолжал работать над новыми концепциями, которые вскоре будут признаны значительными. В это же время Хокинг начал активно участвовать в обсуждениях и симпозиумах, где его идеи о черных дырах и космологии вызывали споры. Его стиль общения, который сочетал доступность и глубину, привлекал множество слушателей, но также вызывал настороженность у консервативных ученых. Он не боялся вступать в дискуссии, и его уверенность в своих исследованиях только усиливала его репутацию. Стивен стал известен как ученый, готовый нарушать правила и отклоняться от традиционного мышления. С каждым новым исследованием Хокинга его имя становилось все более известным. Он начал получать приглашения на международные конференции и семинары, где мог делиться своими открытиями. Но даже на этих мероприятиях он иногда сталкивался с критикой. Некоторые ученые ставили под сомнение его идеи, считая их слишком радикальными. Однако Хокинг продолжал отстаивать свою позицию, опираясь на факты и доказательства, которые он накопил за годы исследований. Несмотря на все преграды, его работы становились все более влиятельными. Хокинг не только изменил представление о черных дырах, но и вдохновил новое поколение ученых. Его исследовательская работа привела к созданию новых направлений в астрофизике, и вскоре он стал одним из самых обсуждаемых ученых своего времени. Стивен продолжал сталкиваться с критикой, но его вклад в науку нельзя было игнорировать. Хокинг также начал активно сотрудничать с другими учеными, что помогло ему расширить свой кругозор и укрепить позиции в научном сообществе. Он участвовал в коллаборациях, которые позволяли ему обмениваться идеями и проверять свои теории с помощью коллег. Это сотрудничество открыло новые горизонты для его исследований и позволило развивать его идеи дальнейшим образом. Несмотря на физические ограничения, Хокинг продолжал активно работать и взаимодействовать с научным сообществом. Его упорство и целеустремленность стали примером для многих, и даже те, кто сомневался в его взглядах, не могли не признать его гений. Таким образом, Хокинг не только преодолел преграды, которые ставила перед ним болезнь, но и научился взаимодействовать с научным миром, демонстрируя, что преданность науке и страсть к знаниям могут преодолеть любые трудности. В его карьере впереди еще ждали новые открытия и достижения, которые продолжали подчеркивать его уникальный вклад в физику. Стивен Хокинг стал лицом науки, и это произошло не случайно. Его уникальная способность объяснять сложные научные концепции доступным языком сделала его популярным не только среди ученых, но и среди широкой публики. После публикации его знаковой книги «Краткая история времени», вышедшей в 1988 году, его имя стало известным во всем мире. Эта работа привлекла внимание миллионов читателей и сделала Хокинга символом научного прогресса. В книге он объяснял такие сложные темы, как черные дыры, время и космос, используя простые примеры, что позволяло даже тем, кто далекий от науки, понять основные идеи. Хокинг активно участвовал в научной популяризации, что выражалось в его участии в телепередачах и документальных фильмах. Его запоминающийся голос, который стал звучать благодаря специальному синтезатору, стал визитной карточкой. Он был приглашенным экспертом на многих научных конференциях и симпозиумах, где делился своими знаниями и идеями. Стивен стал необычным мостом между наукой и обществом. Его вдохновляющие выступления и лекции привлекали внимание и создавали интерес к физике, что побуждало молодежь заниматься наукой.
Кроме того, Хокинг не только делился своими собственными открытиями, но и активно поддерживал других ученых. Он помогал продвигать исследования своих коллег и был готов обсуждать и развивать новые идеи. Его открытость и доступность сделали его любимцем студенческой аудитории и научного сообщества. Он вдохновлял студентов и молодых ученых верить в свои силы и стремиться к высоким целям. При этом сам продолжал активно заниматься исследованиями. С каждым годом Хокинг становился все более заметной фигурой в мире науки. Его исследования о черных дырах, теории о сингулярности и радиации Хокинга вызвали бурные обсуждения и споры среди ученых. Эти идеи не только изменили представление о гравитации и квантовой механике, но и открыли новые горизонты для дальнейших исследований. Стивен не останавливался на достигнутом и продолжал углубляться в сложные проблемы физики, что только подчеркивало его статус как одного из величайших умов своего времени. Хокинг также занимался активной благотворительной деятельностью, поддерживая научные инициативы и проекты. Его популяризация науки не ограничивалась лишь его собственными исследованиями. Он стремился создать платформу для обмена знаниями и идеями. В результате этого подхода он стал не только ученым, но и знаковым представителем научного сообщества, который борется за популяризацию науки и образования. Стивен Хокинг вдохновил миллионы людей по всему миру, и его наследие продолжает жить. Научный подход и стремление к знаниям, несмотря на физические ограничения, стали основой его жизни. Он не только изменил представление о черных дырах и космосе, но и стал символом силы духа и мужества. В своих книгах и публичных выступлениях он показывал, что наука доступна каждому и что каждый может внести свой вклад в ее развитие. Его жизнь и карьера вдохновляют людей, показывая, что даже в самых сложных условиях можно достигать невероятных высот. Хокинг навсегда останется в памяти как выдающийся ученый и популяризатор науки, который сделал важный вклад в понимание нашего мира. Стивен Хокинг стал не просто выдающимся ученым, но и настоящим оратором, чьи выступления вдохновляли и захватывали внимание публики. С момента, когда он начал делиться своими научными открытиями, он стал лицом науки, способным объяснять самые сложные концепции простым и доступным языком. Его запоминающийся голос, который звучал благодаря специальному синтезатору, стал символом не только его личной борьбы, но и всей науки в целом. Хокинг разработал уникальный стиль публичных выступлений, который сочетал в себе научную строгость и увлекательный рассказ. Он находил способ донести до аудитории даже самые сложные идеи о черных дырах, времени и космосе, делая их понятными и интересными для всех. Стивен смог превратить сухие научные факты в захватывающие истории, которые могли увлечь даже тех, кто не имел отношения к физике. Одним из его самых известных выступлений стало участие в телевизионной программе «Научные расследования», где он объяснял свою теорию о радиации черных дыр. Это выступление привлекло внимание миллионов зрителей и стало знаковым моментом в его карьере. Хокинг успешно располагал зрителей к себе, используя метафоры и аналогии, которые делали его идеи доступными для широкой аудитории. Он не только делился своими открытиями, но и активно вовлекал зрителей в обсуждение, что сделало его выступления интерактивными и увлекательными. Кроме того, Хокинг часто выступал на научных конференциях и симпозиумах. В 1990-х годах он стал регулярным участником международной конференции по общей теории относительности и гравитации. Его участие в таких мероприятиях стало важным шагом к популяризации науки и привлечению внимания к его исследованиям. Каждый раз он удивлял коллег своей способностью к анализу и предложению новых идей, которые ставили под сомнение традиционные взгляды на физику. В 1998 году Хокинг выступил на конференции в Гонконге, где представил свои идеи о будущем Вселенной. Его выступление вызвало бурное обсуждение среди ученых, и многие из них начали пересматривать свои представления о космологии и гравитации. Хокинг говорил о возможных сценариях развития Вселенной, подчеркивая важность открытого мышления и готовности к новым идеям. Его эмоциональная подача и увлеченность темой создали атмосферу, в которой аудитория могла почувствовать себя частью научного процесса. Стивен также не упускал возможности обратиться к молодежи и школьникам. Он посещал школы и колледжи, где делился своими знаниями и опытом. Его лекции вдохновляли студентов заниматься наукой и мечтать о великих открытиях. Он часто подчеркивал, что не стоит бояться задавать вопросы и исследовать мир вокруг себя. Хокинг стал примером для подражания, показывая, что, несмотря на физические ограничения, можно достигать невообразимых высот и продолжать делать значимые открытия. В 1999 году Хокинг стал одним из героев документального фильма «Стивен Хокинг. Невероятное путешествие», где он делился своими мыслями о жизни, науке и борьбе с болезнью. Фильм получил высокие оценки критиков и стал популярным среди широкой аудитории. Это выступление подчеркнуло его роль как популяризатора науки и вдохновителя. С каждым новым выступлением Хокинг продолжал бросать вызов традиционному пониманию физики и космологии. Его идеи о черных дырах и начале Вселенной открывали новые горизонты для научных исследований и обсуждений.
Стивен стал крупной фигурой в науке, его имя стало синонимом не только научных открытий, но и мужества, стойкости и веры в свои идеи. Таким образом, Стивен Хокинг не только изменил представление о черных дырах и космосе, но и стал символом научной популяризации. Его выступления продолжали вдохновлять людей по всему миру, напоминая о том, что наука доступна каждому и что каждый может внести свой вклад в ее развитие. Хокинг оставил яркий след в истории науки, его идеи и открытия будут жить вечно, продолжая вдохновлять будущие поколения ученых и исследователей. Стивен Хокинг, несмотря на все свои достижения, оставался человеком с личными тайнами, которые редко попадали в заголовки. Его жизнь была насыщена событиями, и даже самые простые моменты нередко становились значительными. В своем доме в Кембридже он старался создать атмосферу уюта и спокойствия, несмотря на постоянную борьбу с болезнью. Вокруг него всегда собирались люди, поэтому его дом часто напоминал настоящий научный клуб. Ученые, студенты и друзья приходили, чтобы обсудить идеи, поделиться новыми открытиями или просто пообщаться с этим выдающимся умом. Стивен очень ценил свою семью, и хотя его личная жизнь была далеко не идеальной, он старался уделять время детям. Он был отцом 3 детей – Роберта, Кейт и Тимоти. Несмотря на физические ограничения, Хокинг часто проводил время с ними, объясняя им основы физики и делая это увлекательно. Его дети росли в обстановке, насыщенной наукой, и это вдохновляло их на собственные достижения. Хокинг всегда подчеркивал важность образования и стремления к знаниям, и его уроки о мире и природе оставили глубокий след в их жизни. Личная жизнь Стивена была полна противоречий. Его брак с Джейн Уайлд был полон испытаний, и хотя они были вместе долгие годы, трудности часто становились камнем преткновения. Когда их пути разошлись, это решение было тяжелым, но оно дало возможность каждому из них продолжить свой путь. Несмотря на расставание, они сохранили уважение и поддержку друг к другу. Стивен продолжал общаться с Джейн, и они оба признали, что их связь была неразрывной, даже если они уже не были супругами. С течением времени Хокинг сосредоточил свои усилия на науке и популяризации своих идей. Его личная жизнь была окружена заботами и обязательствами, но он старался находить время для отдыха. Он увлекался музыкой и часто слушал классическую музыку, которая помогала ему сосредоточиться и расслабиться. Так, например, его любимыми композиторами были Иоганн Себастьян Бах и Людвиг ван Бетховен. Музыка стала для него эмоциональным убежищем, позволяющим отвлечься от повседневных забот. Однако даже в моменты отдыха Хокинг продолжал думать о науке. Он всегда искал вдохновение в окружающем мире и часто записывал свои мысли и идеи. Его несколько раз видели за работой в кафе или библиотеке, где он старался уединиться, чтобы сосредоточиться на своих исследованиях. Хокинг мог часами обсуждать теории с коллегами, но не терял любви к спокойным моментам, когда он мог просто поразмышлять о Вселенной. В своей жизни он также сталкивался с предательством, когда некоторые из его идей и исследований стали предметом споров и разногласий. Это было непросто, особенно когда он чувствовал, что его работы не воспринимают всерьез. Тем не менее, Хокинг не сдавался и продолжал отстаивать свои взгляды. Он часто заявлял, что важнее всего это не просто получить признание, а продолжать искать истину. Стивен также стал символом борьбы за права людей с ограниченными возможностями. Его открытость и готовность делиться своим опытом вдохновили многих. Он активно участвовал в благотворительных проектах, которые помогали людям с такими же проблемами, как у него. Его выступления на конференциях часто касались вопросов доступности науки и технологий для всех, и он стал рупором для многих, кто нуждался в поддержке. Хокинг демонстрировал, что даже при наличии физических ограничений можно жить полной жизнью и делать значимые открытия. Его личные и научные достижения стали основой для создания вдохновляющих историй о том, как преодолевать трудности. Эти моменты, полные борьбы и стойкости, стали неотъемлемой частью его биографии. Ведь, несмотря на все испытания, он оставался человеком, который продолжал светить ярким светом в мире науки и жизни. Стивен Хокинг оставил после себя не только выдающиеся научные достижения, но и наследие, которое продолжает вдохновлять миллионы людей по всему миру. Его жизнь была полна борьбы, стойкости и стремления к знаниям. Он стал символом того, как можно преодолевать трудности и достигать невероятных высот, несмотря на физические ограничения. Хокинг жил в эпоху, когда наука и технологии стремительно развивались. И именно в этот период он сделал свои самые значительные открытия. После публикации своей знаковой книги «Краткая история времени» в 1988 году Хокинг стал не только известным ученым, но и общественной фигурой, которая смогла донести сложные идеи о физике до широкой аудитории. Книга, ставшая бестселлером, привлекла внимание миллионов читателей и вдохновила многие поколения молодых ученых. Она объясняла сложные концепции, такие как черные дыры, время и космология, с простыми примерами и понятным языком.
Это позволило многим людям, далеким от науки, понять основные идеи, которые Хокинг стремился донести. Вундеркинд галактики продолжал активно работать над своими исследованиями, сосредоточившись на вопросах, которые оставались неразгаданными. Его работы о черных дырах и радиации Хокинга открыли новые горизонты в астрофизике, и он продолжал заниматься публикацией статей, которые вызывали бурные дебаты в научном сообществе. Его исследования помогли переосмыслить природу черных дыр и их влияние на Вселенную. Хокинг продолжал исследовать вопросы, касающиеся времени и пространства, что привело к новому пониманию этих понятий. Стивен активно участвовал в научных конференциях и симпозиумах, где делился своими открытиями и идеями. Его выступления всегда привлекали внимание, и он стал символом популяризации науки. Хокинг использовал каждую возможность, чтобы вдохновлять молодежь и молодежные умы, подчеркивая важность стремления к знаниям. Его личный опыт борьбы с болезнью стал мощным источником мотивации для многих, кто сталкивался с подобными трудностями. В течение своей жизни Хокинг стал лицом науки, и он использовал свою популярность, чтобы рассказать о важности науки и образования. Он активно поддерживал проекты, направленные на популяризацию научных знаний и технологий среди молодежи. Хокинг также вкладывался в благотворительные инициативы, которые помогали людям с ограниченными возможностями, показывая, что жизнь может быть полной и насыщенной, несмотря на трудности. Он продолжал вдохновлять людей своим упорством и стремлением к знаниям. Стивен часто говорил о том, что важно не только делать открытия, но и делиться ими с обществом. Он считал, что каждый человек может внести свой вклад в науку, даже если у него нет ученой степени. Хокинг всегда подчеркивал, что наука доступна каждому, и каждый может попытаться узнать больше о мире вокруг себя. Его влияние на научное сообщество и общество в целом трудно переоценить. Хокинг стал образцом для подражания для многих, показывая, что, несмотря на физические ограничения, можно достигать великих результатов. Его жизнь стала примером мужества и стойкости, вдохновляя людей по всему миру искать знания и стремиться к своим целям. В конце своей жизни Хокинг продолжал делиться своими идеями и вдохновлять новое поколение ученых. Его наследие живет в научных исследованиях, которые продолжают проводиться и в сердцах тех, кто его знал или вдохновлялся его работами. Каждый новый ученый, который берет на себя задачу разгадать тайны Вселенной, делает это с мыслью о том, что Стивен Хокинг проложил путь к новым открытиям, и его идеи продолжают жить среди нас.